Храпящий может умереть во сне? Вы храпите? Кроме того, что храп беспокоит близких храпящего, но и наносит колоссальный ущерб здоровью, вред здоровью самого храпящего. Храпящий думает: ну что ж, это всего лишь храп, и при этом он не чувствует ночную остановку дыхания. А остановка дыхания, в свою очередь, может привести к очень серьезным тяжелым заболеваниям, а иногда и к смерти. Обо всем этом подробно вы узнаете в следующем нашем ролике.